Давайте рассмотрим паильную систему от компании MFH. Паильная система объемом 2,5 литра. Танкер для воды выполнен из полиэтилена нетоксичного. Надежно спрятан в тканевый мешок из полиэстера. Паильную систему можно носить как рюкзак с возможностью регулирования длины шлеек, либо же крепить на платформу системой Молли. Паильная система снаружи также оборудована лентами молли с возможностью навешивания на нее. Питьевая система с гидратором оборудована гибкой трубкой со сменным мундштуком. Включить доступ к воде достаточно открыть кран, снять защитную крышку и зубами надавить на питьевой клапан.